Ван на витанечку. подавите Киев по загрозам, обстрелям. До, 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 ну, плюс-минус. На период Пасхи и после. Мы берем на ближайшее время, включая до и после. Да, да, да. Потому что после тоже там, получается, Это поминальные, поминальные, поминальные дни идут. На, минус, да. на самое ближайшее время опасность для Киева. На самое ближайшее время опасность для клиентов. Видите, как бы э, вот э, им дают сигналы, не делать этого. Ну не делайте этого. А желание повторить, э, серьезно повторить обстрел, который был как, ну, поняли, ну, там. Опять же, э, Киев... Э, э, Тут, но ну, тут работают с этим действительно спи... по украине тоже работают опасность большая террористической деятельности по украине включая киев очень высокая дети опять же фигурируют э, либо медицинские учреждения либо административные учреждения перемещение перемещение все что связано с этим вода я думаю, что это выжгород да либо же это карта Зеленского, а центр может быть еще Киев, Потому что тут нехорошее сочетание. Избегайте. Видите, э, опасность террористической деятельности в дневное время там, где большое скопление людей. Любесненький, попереджаем. Пан Елена себя. А давайте поднимемся к области, как ни круто. Давайте поднимемся правый берег и левый берег. Дівчина. Правий берег це біля церква, серків, бухів, ця вся сторона, mm -hmm. жертви, О, бо нічого собі. Работа ПВО, да, жертвы. И, опять же, смотрите, либо я... Ну, пусть оно не сбывается вообще. Мое дело предупредить. Королева мечей – это карта медицины и административных зданий. Ну, да, и ведь сегодня в Днепре прилетело, да? Близко до административного будивля, прям возле В Днепре. дуже близко, возле меня, в ночі. Ну, вот, также дети. Перемещение, передвижение. Работа ПВО. Вода. Все, что рядом с водой. Почему-то воду показывают. Может, может Букин? Там, где Украина... Где... Еще. Вот уже говорила об этом. Вот есть то, что уходят вот в людных местах, да, и светят. Но ну, это не церковь, а вот, ну, ходят и светят. Святят, светят. Светят, светят, да. Uh, будьте внимательні, щоб не було відразу. Що... Тобто, любесеньки, ну ви ж ходите до якихось батюшок, які ходіть уже, якщо ви сходили вранці та посвятить. Я вас прошу не до кого нового. Так, погнали ну про, про лівий берег Київщини. Влевий, це, у нас... це там обухо, Господи, бровари, бориспіль, вище там все що є. Влевий,

а вода. Это жакеты, опять, же, опять же вода фигурирует, производство. Цели, вот цели, куда они хотели попасть, но никак не могли. Будут пробовать еще. Ну, диверсионная деятельность. Попытка. А шахеды ракеты вообще, вот мы собираемся. Ну, тут карта больше ракеты у меня показано И шахеты и ракеты. Ну, Опасність воздуха. Ну, взагалі, це як ракета, але тут і воздух не рисований. Окей, okay. любесеньки, ставимо лайк, донати жодного доната на Збройні сили. Ви у мене спонсори перемоги. Зараз надважливо, У нас дуже багато, ну, замовлень. У нас дуже велика черга, автомобілі, а, господи, для дронів я знову забувся, як це називається, оптоволокно дуже потрібно, бо росіяни на оптоволокні наші дрони не можуть не можуть оглушити. Остальным часом, пытая Лена, ничего не говорит Запарийская С. Что будет дальше? Давайте, что там со ситуацией за Репарийская С? Запарушка атомная реинтеграция. Запарушка атомная реинтеграция. Что с ней? То же самое, смотрите. Вот все как и раньше. А опасность от нее идет, как было. Ну, ни хуже, ни лучше. Поняли? Точно то, что на протяжении, они говорят, длительного времени было, так оно и остается. Ну, тут э, понятно, что желание Кремля перетянуть на себя, что будет по иллюзии. А возвращение каким путем? Ну, то есть, как бы тут идет работа, еще, видимо, переговорный процесс. То есть опасность от него остается. Mm -hmm. Пані Лена, дуже цікаво, мати наші розмови про лазерну зброю британську, і що в нас може теж часом з'явиться. Сьогодні була, була інформація про те, що вони випробовують мікрохвильову зброю. Коротше, типу велика мікрохвильовка, яка впливає на дрони і унічтожає їх. Давайте так, подивимося. Вона взагалі вже готова до до роботи, тобто її вже можна буде придбати Чи це вони чи це проєкт просто? Вони просто готують, розказують там в Англії, да? Так, Великій Британії, да, висі Великобританія. Мікрохвильова зброя, да? Так. Да. Е, що в Англії мікрохвильова зброя? Ну как бы да, готова, можно сказать. У тебя сброя классная. Як, а, классная, да? Угу. Какая моя верность, что она будет в Украине? А давайте на эту тему не будем говорить, потому что у меня сегодня был расклад, что Украина получит помощь, о которой не надо говорить, которую мы увидим, мы увидим результат этой работы. дай бог. Пані Поняла, про ЗАЕС. ви подивилися, що там в результаті? Щось. Е, як завжди, спори, ну, перетягування каната. Кремль хоче за собою, каким варіантом, да, яким путём її возвращати. І тут говорили. Сьогодні була інформація, що США і Україна мають спільний інтерес повернути ЗС. Чи правда це? Це говорить міністр, ну, міністр, який той за ЗС. Забудь елемент. США і Ну Так, там двійка жезла у мене. США, Україна. спинный интерес по возвращению за Не затягивать, а возвратите ее как можно быстрее. Да, имеют, чтобы они ушли вот эти вот. Они, да. Уход, видите, уход. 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 У. У. Чи правда, что Трамп, від, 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 відвернув, отвернул, сказал, отхилил идею Израиля удары ты по ядерных объектах Ирана. Трамп сказал, не еди, по ядерному объекту. Кто Трамп сказал, не еди, по ядерному объекту. Кто Ну, в принципе, да. Ну, потому что, смотрите. Либо таким образом все одно шаткий мир, но він остається в мире. І це приводить к негативним послідствам. Тобто реально я, я розумію, що може початися. Тобто він вже, дивіться, ця бравада вся його закінчилася, що він вже все може, він пройде Наполеоном. тобто він вже зрозумів, що він нічого не може, реально. Трамп. его за фронтами. Не, он хочет, <laughs> и у меня уже было, он хочет все равно Нобелевскую премию мира. Ну, поэтому ему надо достигнуть там перемирия или мир. Вот это сейчас у него важно, так я понимаю, еще 100 дней. Да. Нет, еще какие-то финты ушами мы увидим. Понял, Поняла. Скільки, сколько Трампу осталось быть на посаде? Вот, спитайте в карту. Трамп сколько будет на посаде президента? Трамп сколько будет на посаде президента США? Ну, двойка тяжело сказать, все зависит от от его охраны и прочее, прочее. Может и полететь, ты в сид иный, да? Mm -hmm. Бо Босі люди пишуть, що в Сімпсонах казали, що 22 квітня цього року має бути президентом Камала Харіс стать. Вже, вже йому мало залишилося, і ми ще нічого не знаємо. Ну -ка, давайте Камала Харріс стане президентом США. Камала Харріс стане президентом США. Ну, смотрите, ну, как бы шанс у нее есть, да? Но на какой-то очень-очень короткий срок. Вот я не знаю, в чем фишка того, что все время показывает длительный период времени, какая-то есть тайная договоренность, что по-любому кто-то из детей Трампа должен стать президентом после его гибели, смерти, болезни, как хотите. Було таке в нас на раніше такий розклад. Подивимось побачимо. Тобто, щось з цим що не все знають. Поїхали далі. Куча питань. Одне з них чи правда, що будуть хлопці, які не стануть до 17-го, 17-річні хлопці, які не стануть на облік до кінця липня, будуть платити штраф 25 тисяч гривень. Не, ну что-то не так с информацией. Что-то <связывается> не так с информацией. Або проверяют, або бозундуют, знаете. Дивят. Да, что-то не так с информацией. Да. Окей, любезненький, ставим лайк. Валентина питает. Дима, подивіться, Херсон, чему ничего не говорите? Город старается за земли. Вадим, да, ты. Херсон, мы с вами. Это конечно, капец, короче. <связывается> капец. Я смотрела сегодня кадры Да. Я, не, я так, вот так, Отак дивився. Не, я, Вони просто лопасять. Давайте взагалі подивимося на Херсон. Бо таке враження, знаєте, от, я, от ви коли сами говорили, що вони мстять. Поняли? Ті міста, які, з яких їх не схотіли. Які ну, були, так, так. Я розумію, так само, як Харкову вони мстять, тому що а, вони ж, ну, Харків'яни не захотіли. І що? Ну, опять, видите. Господи, опять удари. Іще на самой ближайше. Жертвами, так? Жертвами, ну, слава Богу, у мене немає такої карти, слава Богу. Я ще там. не хочу. Ну, Любесенькі, ставим лайк, на Збройні Сили. Ставайте спонсорами перемоги. Підпишіться на наші канали, пані Леною. Оці отруйні шахеди, Одні одні розкидають небезпечні речі, речі да там які взриваються про отруйні речовини. Колись давно ми говорили, що там впало у воду там отруїли Я вас питаю наскільки масово росіяни використовують шахіди з отруйними компонентами, тому що мої знайомі раніше мені казали Діма, коли йде день обстрілу, да там шахіди, ракети. У нас усіх як не алергія, то задишка, малому стає погано їхньому, там його там ну, дуже погано. Ну, Помніться, я ж говорила ще раніше, що вони щось з отравленням було, да, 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 було таке, ну це ж воно зараз одне діло, що ви сказали, це вже прям інформація, наче вже й довір і Це давно ще карти показують, да, давно. Так, я що ми спрашуємо, яка опасність? і кам, які, які масштаби, чи вони, чи це поодинокі випадки використання тих отруєних шків? Шагіди, які спросили. Здесь а уже в воду впала, а скики уже просто сбыти на поля поля. Какие масштабы? Ну, смотрите, они хотят увеличить эти масштабы. Да. Видите, тут, тут без участия Китая, понятно, не обошлось. третья сторона. Кто им может помочь? Да, да. Это все, что связано, видите, с отравлением там, земли, урожая, да. воды, к сожалению. А сколько у них это получится? Сколько... Как они хотят, все равно не получится у них. Так не буде, як не хоче, да. да? Ну то ж самое і в ракетах, просто що ракети, видимо, розриваються, да. Угу. Ну, ми ж говорили, що ракети теж не начиня... начин... начинка. У них. Ой, Марина питає, Дмитро, спитайте питайте, пані ламик, чи буде зруйнований кримський міст до кінця весни цього року? Ну я вже зневірився, але давайте подивимось, бо немає. Що... Там да, вона вже випадала. Кримський, кримський крымский мост рухнет. Крымский мост рухнет. Что там? Ну, здесь смотрите, здесь как-то выбора, здесь двойка, как бы так сказать. Ну давайте так, кто-то, кто-то подчеркиваю, не знаю кто, кто-то к этому предпринимает все усилия, чтобы ну он рухнул. Поняли? Зовни чи середины? Зовни середины? А можно не будем говорить, потому что есть Uh, Определенний фактор, щоб чтобы... пока треба його не трогати. Да, він... А він давай так, наскільки він. Я бачу оця дорога, яку вони побудували, вона ж допомогла їм менше використовувати туди, пускай, і, і перепускається дорогою. Uh -huh. Може, він... вони його розвантажили і все, тепер їм не страшно. Його там полотно замінили за день і все. Може, він... їм уже не страшно взагалі руйнування мосту, Примлю, Кремлю, как? Примлюву. потеря Крымского моста для Кремлевской власти. Так как? Не, ну он еще им важен. Чего? Угу. Тут по многим причинам. Они и перевозят, и так перевозят. Ну и это как это? Гордість достояння Росії. А, ну, хай, хай трошки погордяться, все одно нічого хорошого не буде. Так, е, папа Римський, він не очолюватиме Месу на на Великдень. Я вас запитую, він його від, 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 як, відсторонять від посади? Попередньо. Як попереднього. Да? Попередньо я теж так передав посаду, він же, ну його ж, він ж не пам'ятає. Він спочатку відійшов весь помер. О, я спрашивала по Там у них идет борьба, как бы, вот все, что с ним связано, да, то ли кто следующий. Угу. Вот с этим циклом непонятно. Тут то что они убрали просто, да? Угу. Прямо жесткое противоскрытое жесткое противостояние. Вот все, что касается. Вокруг. А давайте сейчас что вы скажете. Трамп влияет на выбор папы сейчас? Это не папа, не Трамп вплывает, а те, кто стоят, ну, поняли, oh. за Трампом, потому что yeah. сила. Ну да, там м, хотят своего, поняли? Чисто ну, своего. Подаем, а все, а все, а... И от, отсюда, понимаете, это вот как конспирология, как хотите, не конспирология. Отсюда очень будет зависеть будущее Европы, uh -huh. мира. М, а... В целом. Тобто оцей, оцей кардинал, что США станет наступным папой? Ну, там есть аж кардинал США у них, понял? В претендентах. Кардинал США. Вот из представителей США. Борьба. Жесткая борьба. Ну, как эти у него нет. понятно. Ну, смотрите, его двигают силой, двигают прямо <рошел> жестко, видимо, это, <рошел> э э э это те, которые вот, видимо, те, которые стоят за Трампом, причем длительное время. А кто-то хочет наоборот. Ну, посмотрим. Прямо столкновение, знаете, прямо бой такой. Ви ж самі сказали, що це майбутнє Європи і світу залежить від цього. Це не просто mm -hmm. так все, це дуже серйозна боротьба. Так, любесники, ставим лайк, донатимо розборони сили, погнали трошки ваших запитань. Лівобережжя Херсонщини. Люди пишуть, зневірюються, втачають надії на повернення. Да я знаю, що вони історично вже бідні, скільки ж можна. Лівий берег Херсона. Що з лівим берегом Херсону? Лівий берег Херсона. Время не окупуємо. Що ним? но все равно показывают, вот, вот все равно они показывают возвращение да палки в колеса вставляют очень сильно палки в колеса вставляют но все равно идет возвращение как хотите дети ну вот опять же до да, временно оккупированные территории левый берег херсона дети не отпускайте детей нікуди. Ни, Ні, в які табори російські, нікуди. Ви дуже прошу, побережіть їх. Заведіть в село, я не знаю, что є.